Вкусного всем! Делимся рецептом вкуснейшего ликера, даже двумя рецептами. Все они на основе орехов. И не просто орехов, а тех зеленоватых грецких орехов, которые многие считают лекарством практически от всех бед. А тут вкуснейший ликер, так что заодно и подлечиться можно. Начина – черный ликер севера Италии, региона Эмилия-Романия. По популярности в этом регионе он первый, опережая и Лимончелу, юга, и Кампари центра. В одном городке возле Мавдены даже существует орден по популяризации этого напитка. Что интересно, все члены ордена – женщины. Вот так вот, ликер на основе чистого спирта – женское дело. Кроме спирта еще будет необходим сахар, само собой орехи, зеленые, грецкие, собираемые в конце июня, и немного специй. Но обо всем по порядку. Начинают приготовление самих орехов, которые необходимо нарезать на половинки, а лучше четвертушки. Орехи, как я говорил, в Италии собирают в конце июня, чаще всего в ночь на 25 июня. В ночь на святого Джованни или Иоанна Крестителя. Такая мистическая ночь, когда считают, в плодах концентрируется наибольшее количество полезных веществ. У нас регионы севернее, чем Эмилия Романия поэтому сбор для ликера лучше организовать в конце июня. Резать рекомендую в перчатках, иначе черные пятна на руках от сока орехов будут долго пугать ваших родных и коллег. Да, и еще, орехи итальянцы берут нечетное количество. Так они считают, будет вам счастье. Нарезанные орехи укладываем в банку. Добавляем палочку корицы и штучек 5 гвоздичек. Еще бывает добавляют цедру лимона, но без белой основы она горчит, и ванильные стручки. А бывают и кофейные зерна по количеству орехов, и мускатный орех. Также добавим половину сахара, 125 грамм, и заливаем чистым спиртом. Важно, спирт должен впритык покрыть орехи. Поэтому, если видите, есть место, еще дорежьте. Можно ли залить водкой? Но в Италии водкой не заливают. Заливают другим напитком – граппой. Она крепче водки, как правило, градусов 60, но слабее спирта. Но, думаю, можно и водкой, хотя и аутентично будет спирт. Закрыли крышкой и на подоконник, на солнце. На два месяца. Раз в две недели взбалтывайте, чтобы сахар растворился. Через два месяца варим сироп оставшиеся 125 грамм сахара и столько же 125 миллилитров воды. Прогреем до растворения сахара. Достаем банку. Жидкость уже чернее ночи. Доливаем охлажденный до комнатной температуры сироп. Закрываем снова крышкой и отправляем настаиваться, но уже не в солнечное место, а наоборот в полную темноту желательно не теплую. Место должно быть прохладным. Хочу заметить, ликер и без воды уже суперовский. Еще через месяц подгадывают на день осеннего равноденствия 22-23 сентября. Готовый ликер отфильтровывают через несколько слоев марли. Очень черный насыщенный цвет. Теперь будем выдерживать еще около года в темном месте. Именно столько считается требуется для получения его правильного вкуса. Хотя некоторые нетерпеливые итальянцы открывают бутылочку на пробу уже на Рождество, то есть через 3 месяца. По крепости напиток будет около 70 градусов. А сейчас можно, конечно, попробовать, но на вкус напиток явно будет рисковат. Через полгода он будет гораздо нежнее. У нас остались орехи от начина, и их, как правило, в Италии не выбрасывают. Такое добро еще можно применить к другому, домашнему напитку, вина Орехи заливаем вермутом, напиток на основе полыни, только не нашей. В западной вариации гораздо менее горько. Второй вариант можно залить белым сухим вином. Обязательно южным, лучше итальянским. Добавив при этом сахар и спирт. На полулитра вина 100 грамм сахара и 100 миллилитров спирта я залил наши орехи 700 мл вермута и будем настаивать 3 месяца до Рождества. Затем напиток отфильтровываем и еще настаиваем пару месяцев. Как раз в аккурат к 8 марта получается напиток круче мартини, по словам ценителей. Вино де начина. Вот такие ликерчики у нас получились. Более густой и насыщенный начина, чернее ночи, при этом несущий не только сакральный смысл. Одни даты обработки чего стоят. Он реально полезный. По куче показателей, особенно по витаминам и по йоду. Радиацию излишнюю прямо выводит, говорят. А весной, ну прямо бальзам. Хотя итальянцы его чинят как диджестив. То есть рюмочку после обеда. Полезно для организма. В охлажденном виде или с тоником, или в коктейлях. В общем, дальше вы сами разберетесь, с чем эту вкусную тень пить. Вино Ди уже десертная вариация начина. К чему-то сладенькому. При этом полезности в настойке вермута на начина еще больше, чем в начина. Пробуйте и наслаждайтесь. А вам спасибо за просмотр. Готовьте на здоровье. И до встречи на наших рецептах.